Привет всем! Очередные поделки сумасшедшего. Это у нас станочек из ЛШМ Интерскол 76900. В общем-то, как всегда, хотел сделать что-нибудь простое, получился вертолет. Размеры такие. Все из металла. Этот стол я уже показывал, он у меня 800 на, грубо говоря, 140. Здесь он с потайными болтиками, здесь он регулируется с пазами, вот так вот. Значит, ножки, уголок 50 по 250 почти. Задние стойки, тоже уголок 50 по 300. Вот эта станина основная, это 4, но она уже брошированная, как говорится, изъеденная вся. Но то бишь, если бы она была нормальная, или хотя бы 5, можно было бы гайки, резьбу нарезать, но я гайки вот так вот приварил изнутри 8. Ну, то есть понятно, как скрепляется в углублении. Закручиваю шпильки вот так вот и контрагаю. Здесь размер получился, значит, 430 и кусочек вот этот 150. Ну, можно без него, но просто лист был такой 580. Решил, пусть останется. Он, конечно, немножко мешается, но зато к нему потом ножки крепятся. А значит, что тут еще? Вот это по 30 миллиметров загнуто. То есть ширина у меня получилась 175. Ну, как загинал, прорезал, загнул и внутри прихватчиками обварил. Шланг от семипровода советского. Лежал в гараже долгое время. Удачно очень подошел вот сюда. Ну, чтобы вот сюда вот, иначе сюда дует. Можно с пылесосом, но у меня его нет. И отсюда выбивает и прям на пузо. И вот удачно шланг так подошел, дует вниз. В детстве их много у нас было. Мы ими девок пугали. Ну вот тут какой расклад. Сейчас 90 градусов. Можно выставить 80 даже. Ну или 10, как вам угодно. Можно туда-сюда, пододвигается. Здесь вот тоже на пазах. Но это у меня такой общего назначения. На станок ставлю упорчик. Ну и сзади вот тут вот так прикручено. Вот так прикручено все. Сейчас включу, поставлю. Да, включать, конечно, ужасно неудобно туда лазить, поэтому я сразу нажал и в розетку тыкаю. Ну, сейчас вкратце покажу, как работает, потом покажу, как еще его можно поставить. Сейчас, секунду, закреплю на свой импортный штатив. И немножко одну прогоню. Тут я фаски посшибал и просто закругляю торцы, она уже готовая. Ну, в общем-то, и т.д. и т.п. Но, безусловно, что работать с упором, ощущения совершенно другие, чем вот он просто привязан там, или на каких-то деревяшках, я сразу от них отказался. Кстати, когда вот так кладут на бок и в деревяшку делают выемку, то снизу у шлифмашины отверстия перекрываются, и ему нечего, воздух он сосать не может, и начинает перегреваться. Так что
У меня же там тоже стоит пластина, но она на расстоянии. Сейчас его можно вот так поставить. Вот. Ставим вот так. И у нас получается уже как бы на спине он лежит. Тоже, пожалуйста, можно шлифовать. И переставляются, не буду я много времени занимать, вот эти вот лапы, которые снизу, они переставляются. Сейчас вот так попробую. Лапы переставляются к нижней вот этой полке, на которой он сейчас стоит. Поворачивается, и получается, что сверху вниз у нас типа гриндера что-то такое. Тоже под всякими углами. Но это слишком долго переставлять, не буду забивать ваше время. Так что вот такой вот коротенечко обзорчик такого шлиф-станка. Да, вот здесь я еще не показал. С этой стороны я еще и усилил пластиной. Ну, то есть там тоже длинные отверстия под болты, которые скрепляют весь корпус. В них шпильки опущены и законтрагайны. То есть они доходят там навстречу до упора, и все, стоит мертво. Сами знаете, как уколоть. Ну, совершенно другие ощущения, когда все жестко. Ну, это просто стол шатается.